Ну вот, мы приехали на рыбалочку. А вот нас тут вот такая засада. Будем что-то мастерить. Да, Сереженька? Мастера. Мастера. Плотников знакомых только нету ни хрена, да? А то бы мы бы... Вот, ручеек вот этот вот. Ручеек. Вот за весну разбил вот этот мостик. А сейчас мы пытаемся через него проехать. Посмотрим, что получится.